Друзья, всем привет! Вы на канале Капитан Крым. Решил я из заснеженных и морозных столиц привезти немного настоящей зимы на полуостров. Погрузил снежный генератор в багаж и отправился в дальний путь по небу. Пройдя противообледенительную обработку, не успев взлететь из Домодедово, уже очутился где-то над Крымскими горами. Вижу непорядок, снега почти нет. Думаю, значит все не зря. Будем тестировать на Евпатории, а там как пойдет. Самолет не спеша касается лапками крымской земли, и мы подруливаем к застывшей в холоде крымской волне. Как вам наш аэропорт? Нравится? Мне тоже. Ну все, за дело. Не успел я забрать багаж, как понеслось. Налетели снежные тучи, началась вьюга, и снег валил и валил. И, кстати, валит до сих пор. Мы с вами сегодня прогуляемся по зимней и снежной Евпатории. Думаю, далеко не многие из вас имели радость наблюдать этот прекрасный теплый курорт в таком нарядном зимнем виде. С улицы Фрунзе мы поворачиваем на проспект Ленина и двигаемся к городскому театру имени Пушкина. Снег так и летит в глаза и, падая на ресницы, погружает нас в еще более зимнюю атмосферу. Народ понемногу проникает праздничным настроением, ведь для Крыма снег в последние годы – это большая редкость. Машины крадутся, как лесные зайцы, прячущиеся от лисы. Действительно, очень скользко, так как дорога покрывается тонким слоем льда. Но мы с вами аккуратненько, ведь мы же хотим побольше посмотреть заснеженные Евпатории. Поворачиваем на улицу Революции и двигаемся к набережной. Вы только посмотрите, и мечеть, и храм все заметает снегами. Люди ускоряются, успеть увидеть зиму своими глазами. А как рады дети, просто словами не описать. Давайте заглянем в порт. Яхты отдыхают на берегу в ожидании лета, а чайки трудятся без остановки круглый год. Они всегда рады составить вам компанию. Двигаемся обратным путем. Снег – радость для дрифтеров. Проезжаем кинотеатр «Ракета» и по улице Токарева едем к колоннаде. Набережную Горького тоже начинает заметать. Я помню, как в детстве меня катали на санках, и вот такие редкие дни, особенно когда первый снег, всегда вызывали восторг и море радости. Представляю, что испытывают сегодняшние детишки, едущие в санях по улицам южного курортного города, погружающегося в зимнюю сказку.
А мы с вами еще немного пройдемся и посмотрим, как Евпатория утопает в снегу. Мальчик с гирей мужественно стоит в одних шортах, несмотря на мороз. Юбки тоже не сразу понимают, что с ними происходит. Крым ждет волшебных 3-4 дня, когда зимняя сказка преобразит весь полуостров. Видите, даже Геракл на снегу выглядит как-то по-особенному. Элегантно, как и весь южный город. Все белым-бело. А ведь в белом цвете зимой спят все остальные цвета. Они просто отдыхают. Весной, как обычно, все цвета выйдут из белого и по-прежнему будут радовать глаз удивительным разнообразием красок. Ну что, друзья, всем огромный привет из заснеженной Евпатории. Я жду ваших комментариев, ставьте лайки и подписывайтесь на канал. Всем пока!